Этот православный храм был построен в 1865 году. Он является одной из достопримечательностей города. Жаль, внутри храма съемки запрещены. Вера в Боге просиявших, святых князей предков наших. Вера вечна, вера славна, наша вера православна, православна. Вера бедных и богатых, всех людей простых и знатных. А наша вера православна, вера наша благодатна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Родила святых народу, и дает живую воду, соль земли.